Всем привет! Вы на канале Планета Земля. И сегодня мы поговорим о китах. Что мы знаем о них? Ну, что это самые большие рыбы на планете, плавают в океанах и пускают время от времени фонтаны. Кто-то слышал, что они еще и песни поют? Вот, пожалуй, и все. Но точно ли они рыбы? И какие бывают? И для чего ему фонтаны? И как они умудряются петь под водой? Да еще много интересного. Мы узнаем здесь и сейчас об этих удивительных созданиях – китах. Поехали! Когда-то, давным-давно, около 50 миллионов лет назад, на суше жило довольно симпатичное животное. Оно было размером с собаку, называлось пакицет и больше было похоже на странную смесь волка и выдры. Этот зверек бегал по берегам, плескался в прибрежных лужах, ел рыбку и думал: а может, ну ее, эту сушу? Все хотят тебя съесть, даже с неба кто-то хочет клюнуть, а в лесу полно конкурентов. Каждый куст чья-то охотничья территория. И вот в какой-то момент, не за день, конечно, а за миллионы лет, его потомки сказали суше пока и ушли в море. Навсегда. Парадокс. Млекопитающее, которое сначала боролось за выход на сушу, потом освоилось, обросло шерстью, родило детенышей с молочными железами, а потом резко передумало и решило стать морским гигантом. Так начался путь кита, обратный путь в соленую глубину. Через пару миллионов лет по тем же берегам ползал уже амбулоцет, ходячий кит. Он напоминал крокодила с ушами, с мощными лапами и длинным телом. Он еще мог выйти на сушу, но все чаще оставался в воде. Там он чувствовал себя как дома. Он охотился из засады, лежал на дне, прятался в зарослях и ждал момент схватить добычу одним резким броском. Он уже был полуводным хищником. Прошло еще время, поколения сменялись. Появляется Радхацет. Он уже почти не выходил из воды. Его тело стало обтекаемым, хвост сильным и гибким. Это был последний из китов, кто еще помнил, каково это ходить. Он не забыл сушу, он просто выбрал не возвращаться. За ним базилозавр. Гигант, длинный, хищный. Он уже не просто жил в воде, он в ней господствовал. Его лапки стали рудиментами, крошечными напоминаниями о том, кем он был. Но он больше не мог выйти на берег и не хотел. Его домом стал океан. Его телом торпеда из мускулов и костей. Он был огромным, зубастым хищником, длиной до 18 метров. Он не дышал жабрами, у него были легкие. Он кормил детенышей молоком. Он был млекопитающим. Со временем, когда древние киты освоились в океане, они оказались перед выбором – ловить или собирать. Часть из них пошла по пути хищников. Они сохранили зубы, развили эхолокацию и стали охотиться. Быстро, умно, прицельно. Так появились зубатые киты – дельфины, касатки, кашалоты. Их стратегия – найти и поймать. А другая часть обнаружила, что мелкой еды в океане море. Зачем гоняться за каждой рыбкой, если можно просто открыть рот и процеживать воду? Так зубы стали не нужны. Их сменила бахрома из кератина, так называемый китовый ус. Появились усатые киты. Их стратегия – впустить и отфильтровать. Так киты разделились, и каждый стал мастером своей ниши в океане. И на данный момент китообразные – это инфраотряд млекопитающих, входящий в отряд парнокопытные. Они произошли от наземных предков и являются ближайшими родственниками тех же бегемотов. Китообразные полностью адаптированы к жизни в воде, сохранив при этом черты млекопитающих, легкие, молочные железы и живорождение. В инфраотряд входят два крупных подразделения – усатые киты и зубатые киты. И мы, дорогие друзья, сегодня поговорим именно об усатых китах. А о зубатых мы обязательно поговорим в следующих выпусках и, скорее всего, в отдельных. О касатках, кашалотах и других не менее интересных представителей зубатых китов. Усатые киты – это подотряд китообразных, в котором нет зубов. Вместо них у этих гигантов вырос китовый ус. Гибкие пластины из кератина, висящие с верхней челюсти и служащие ситом для фильтрации пищи. Они процеживают морскую воду, поглощают тысячи килограммов криля и планктона за день. Это самые крупные животные на Земле. Но, несмотря на размер, усатые киты – удивительно мирные гиганты.
гиганты. Все в его строении, от обтекаемого тела до устройства дыхательной системы, говорит о безупречном приспособлении к жизни в воде. Тело кита напоминает гигантскую торпеду, вытянутое, обтекаемое, без резких углов и шерсти. Такое строение позволяет ему легко скользить сквозь толщу воды, несмотря на внушительные размеры. Под гладкой кожей расположен толстый слой жира. Он не только сохраняет тепло, но и служит запасом энергии, а также помогает поддерживать плавучесть. В холодных водах он жизненно необходим. Без него кит не выжил бы в ледяной арктической пучине. Один из интереснейших аспектов строения кита – его дыхание. Как все млекопитающие, он дышит легкими, а не жабрами. Для вдоха кит всплывает на поверхность и выбрасывает воздух фонтаном через дыхало, особое отверстие на голове. У усатых китов дыхало разделено на две ноздри. Да, дыхалы – это ноздри китов, но расположенные не на морде, а на верхней части головы, прямо посередине. У усатых китов обычно одно большое дыхало, то есть одно отверстие, хотя у некоторых сдвоенное. Это не просто дырка. Дыхало — сложный мышечный клапан, который автоматически закрывается под водой, не давая воде проникнуть в дыхательные пути. Когда кит всплывает, он резко выдыхает, и теплый воздух встречается с холодной водой и воздухом, образуя высокий фонтан пара. Это и есть знаменитый вздох кита, или фонтан, как мы представляем. Особого внимания заслуживают плавники и хвост. Грудные плавники, особенно у горбатого кита, длинные и гибкие. Они играют роль рулей. Хвостовой плавник – мощный двигатель, приводящий в движение все тело. У каждого кита узор на нижней стороне хвоста уникален, как отпечатки пальцев у человека. Внутри тела кит остается млекопитающим. У него есть сердце, легкие, желудок, мозг. Сердце у самого крупного синего кита может достигать размеров небольшого автомобиля и перекачивает тысячи литров крови. Интересно, что у китов сохраняются рудиментарные кости таза, напоминание о том, что их предки когда-то ходили по суше. В отличие от зубатых собратьев, усатые киты не используют эхолокацию и не охотятся. Они медленно мигрируют по океанам, следуя за сезонными скоплениями корма, и общаются длинными протяжными звуками, иногда настоящими песнями. Современная систематика усатых китов основана на морфологических и молекулярных данных, действительно разделяет их на три основных семейства, каждая со своими особенностями и стилем жизни. Гладкие киты, полосатиковые и цитотериевые. Последнее семейство редкое и долго считалось вымершим, представители которого были обнаружены в ископаемом виде, и, что удивительно, все-таки живьем. Главный выживший оказался карликовый кит, обитающий у южных берегов Австралии и Новой Зеландии. Его долго относили к гладким китам, но молекулярные исследования 2000-х показали, он прямой потомок древних цитотериевых, которые были широко распространены 15 миллионов лет назад. Он является самым маленьким и редким из усатых китов, чего не скажешь о его собратьях по другим семействам. Например, в семействе гладких китов гренландский кит. Гренландский кит живет там, где другие киты лишь кормятся, в полярных водах северного полушария. Он не покидает Арктику. Это единственный усатый кит, который не мигрирует в теплые моря. Самочки достигают 22 метров в длину, а самцы до 18. Вес до 100 тонн, иногда и больше. Несмотря на пристрастие к полярным широтам, оказываться среди льдов эти киты не любят, но иногда они вынуждены прокладывать себе дорогу прямо во льдах, раскалывая льдины. Его череп занимает треть тела и способен разбивать лед толщиной более 20 сантиметров. Спинной плавник отсутствует. Он мешал бы под поверхностью. Он питается планктоном, двигаясь с открытой пастью сквозь толщу воды. Сотни тончайших пластин китового уса длиной до 4 метров позволяют ему фильтровать мельчайших ракообразных, каланусов и крылоногих моллюсков. За сутки он поглощает до 2 тонн пищи, ныряя до 200 метров, может находиться под водой до 40 минут. Средняя скорость около 20 км в час. Но его главное отличие не размеры, а возраст. Некоторым особям более 200 лет. Это самое долгоживущее млекопитающее на планете. В геноме гренландского кита обнаружили мутации, замедляющие старение и защищающие его от рака. Ученые изучили
включают эти гены, надеясь найти ключ к долголетию. Помимо гренландского, в семействе еще 3 вида китов, которые являются великолепными гладкими китами. Так их назвали ранние китобои, потому что их медленное плавание, послушный характер и высокое содержание жира сделали их правильными китами для охоты. Существует 3 вида гладких китов. Один в южном полушарии, один в северной части Тихого океана и один в Северной Атлантике. Хотя внешне они практически неотличимы, генетически они были разделены на протяжении миллионов лет. Вместе с гренландским китом они являются единственными усатыми китами, у которых полностью отсутствует спинной плавник любого вида. Еще мозоли отличают их от всех других китообразных. Мозоли представляют собой несколько участков грубой приподнятой кожи на голове гладкого кита, и их размеры и расположение различаются у каждой особи. Хотя на самом деле они черные. Мозоли кажутся белыми, желтыми или оранжевыми из-за массового заражения китовыми вшами. Китовые вши — это не вши в привычном понимании, а ракообразные. Они специализированные паразиты, живущие на коже китов и других морских млекопитающих. И белые отметины китов на брюшной стороне также сильно различаются. Животные всех 3 видов могут быть полностью черными или иметь обширные белые животы и подбородки. А мы переходим к семейству полосатых китов. Почему полосатики? Да потому что все полосатики имеют продольные борозды на брюхе, эластичные складки, которые расширяются, когда кит набирает в рот десятки кубометров воды с планктоном. Затем вода выжимается языком, а пища остается за китовым усом. И начнем мы с малого полосатика. Самый маленький кит в семействе среди больших, до 10 метров, но движется как моторная лодка. Один из немногих китов, который можно заметить почти в любом океане, от северных фьордов до субтропических вод. Иногда выпрыгивает полностью, словно проверяя, не слишком ли медленно идет жизнь. Близкий родственник антарктический малый полосатик. Он обитает южнее и предпочитает холод. Отличается поведением, менее общителен, реже показывается. Внутренний стиль у него другой. Он почти не шумит. Серый кит обитает в северной части Тихого океана. Это один из видов усатых китов, известный своим серо-пятнистым окрасом и ежегодной миграцией, которая считается одной из самых длинных среди млекопитающих – до 20 тысяч километров в оба конца. Во время миграции они проходят путь от теплых вод у берегов Мексики, где рождаются детеныши, до богатых кормов северных вод у берегов Аляски. Финвал – один из самых длинных китов планеты, почти как синий, но чуть стройнее. Известен двухцветным окрасом головы. Левая сторона темная, правая светлая. Есть мнение, что это помогает сбивать с толку косяки рыб. Финвал разрезает воду с таким напором, что за ним образуется ровный след, как за катером. А сейвал – один из самых быстрых китов, способен развивать скорость до 50 км в час. У него самая высокая спина и самая узкая голова. Брайдов кит любит теплые широты, живет в тропиках и субтропиках, предпочитая мелкие рыбы и кальмаров, часто держится у поверхности. Отличительная черта – 3 продольные полосы на голове, которые при определенном свете кажутся как шрамы. Кит Амура долгое время считался призраком, выделен в отдельный вид сравнительно недавно. Небольшой, юркий и почти не изучен. Живет у берегов Юго-Восточной Азии, двигается быстро и не любит показываться. А есть кит, которому не спрятаться даже в бескрайнем океане. Это синий кит, крупнейшее известное животное на Земле. Возможно, за всю историю жизни планеты. Его длина может достигать 30 метров, масса до 180 тонн, сердце весит около 180 килограммов. Его размер сопоставим с небольшой машиной, аорта толщиной с человеческую руку. Один вдох около 5000 литров воздуха. Струя от дыхала взлетает на высоту до 9 метров и заметно с большого расстояния. Синий кит обитает во всех океанах, предпочитая умеренные полярные воды в периоды кормления и тропические в периоды размножения. Передвигается медленно, но может развивать скорость до 25 км в час, а в случае необходимости ускоряться. Питается исключительно планктоном, в основном крилем. За сутки может съесть до 4 тонн. Во рту, как и у всех усатых, китовый ус, с помощью которого он фильтрует добычу. Но в отличие, например, от гренландского, при кормлении захватывает огромный объем воды, затем выдавливает ее языком сквозь пластины уса
открыта, оставляя пищу внутри. Нижняя челюсть подвижна и может раскрываться почти на 90 градусов. Брюшные складки позволяют расширить объем глотки в несколько раз. Синий кит способен нырять на глубину до 150 метров и задерживать дыхание до 30 минут. Его одиночные или парные миграции охватывают тысячи километров, ежегодно перемещаясь между зонами кормления и размножения. Половой зрелости достигают примерно к 10 годам. Детеныш рождается длиной около 7 метров и весом до 3 тонн, потребляя до 400 литров молока в день. С первых минут жизни он плывет рядом с мамой, которая кормит его этим жирным молоком. За день малыш может прибавлять по 100 килограммов и за полгода удваивает, а то и утраивает свои размеры. Забота матери о детеныше очень важна. Она не только кормит и защищает его, но и учит жизненно важным вещам. От ориентации в океане до сезонных миграций. Это тесное взаимодействие длится несколько месяцев, после чего китенок постепенно становится самостоятельным. Голос синего кита – один из самых низких в животном мире, от 10 до 40 Гц. Большая часть звуков лежит ниже порога слышимости человека. Эти сигналы распространяются под водой на тысячи километров, позволяя особям общаться на огромном расстоянии. Они еще и самые громкие. И если синий кит поет самыми громкими звуками в животном мире, до 188 дБ, это громче реактивного двигателя, то репертуар у горбатых китов самый разнообразный. Он безусловный лидер по разнообразию сложности и продолжительности звуковых песен. Каждая популяция горбатых китов имеет свой хит-парад песен, и он постепенно меняется от сезона к сезону. Поет в основном самец, особенно в брачный период. Продолжительность песни до получаса, и она может повторяться часами. Эти звуки, покрывающие широкий диапазон частот, от 20 Гц до 10 кГц. И песни именно горбатых китов отправили в космос. Звук был записан океанографами в 60-х годах. Его включили как пример языка природы, чтобы показать потенциальным инопланетянам, что на Земле существует не только человек, но и другие разумные или творческие формы жизни. А там уже кто послушает, обязательно разберутся, кто разумнее. Кроме вокальных способностей, горбатые киты известны акробатическим поведением. Они могут полностью выпрыгивать из воды, вращаться в воздухе, хлопать плавниками или хвостом по поверхности. Ученые до конца не знают, зачем они это делают. Возможно, так они общаются, устрашают хищников или просто играют. И в питании горбатые киты используют уникальные стратегии. Наиболее впечатляющая из них – пузырьковая сеть. Группа китов выпускает из ноздрей столбы пузырей, загоняя рыбу в ловушку, после чего резко поднимаются вверх с широко раскрытыми ртами. Этот метод требует сотрудничества и координации, что снова подчеркивает высокий уровень социальной организации. Жизнь горбатого кита проходит в движении. Он совершает сезонные миграции от холодных северных или южных морей, богатых кормом, до теплых тропических вод, где размножается. В этих теплых лагунах самки рожают и вскармливают детенышей, оберегая их от хищников и суровых условиях открытого океана. Казалось бы, кто может угрожать существу длиной более 30 метров и весом в сотни тонн? Кит – одно из крупнейших и сильнейших животных на планете. Взрослый синий или горбатый кит не имеет естественных врагов, но это не значит, что он в безопасности. Единственный по-настоящему серьезный природный враг крупных китов – это касатки. Они нападают не на взрослых гигантов, а на детенышей или ослабленных особей. Атака касаток скоординированная и жестокая. Группа хищников отделяет детеныша от матери, истощает его, мешает всплыть за воздухом. Иногда нападают даже на молодых горбатых китов или серых. И групповые нападения касаток особенно опасны в теплых водах, где киты рожают потомство. Именно поэтому матери стараются держаться в прибрежных, более защищенных зонах. Но никакие касатки не сравнятся с самым безжалостным убийцей китов. Китобойство существует тысячи лет. Уже в архаичных культурах Японии, Чукотки, Аляски и Северной Европы люди охотились на китов у берега. Это была охота ради выживания. Каждый убитый кит давал еду, топливо, материалы для инструментов и жилья. В тех культурах кита уважали. К нему относились как к живому дару моря.
Но вот с началом морской экспансии китобойный промысел превратился в массовую индустрию. Китобойные флотилии уходили на месяцы, а иногда и годы, чтобы гнать китов по северным морям, особенно у берегов Гренландии и Шпицбергена. Целью был жир, из которого варили техническое масло для ламп, мыловарения, смазки. Китовый ус шел на изготовление корсетов, зонтов, мебели. Кости превращались в стройматериалы, а мясо часто выбрасывалось. Настоящая катастрофа началась в 19 веке, когда китобои начали использовать парусные фрегаты, а затем пароходы с гарпунными пушками. Теперь киту было практически невозможно спастись. Охота стала безжалостной. Стрелы с гранатами разрывали тело кита. Лодки вытаскивали туши десятками в день. За 20 век от китобойного промысла пострадали почти все виды крупных китов, особенно синий кит, финвал, горбатый и гренландский. Некоторые виды были доведены почти до исчезновения. И только во второй половине 20 века человечество наконец увидело последствия. Ученые начали бить тревогу. Киты исчезают. В 1946 году была создана Международная китобойная комиссия. И только в 1986 году был введен мораторий на коммерческую охоту на китов. Этот шаг стал поворотным. Некоторые страны, например, США, Австралия, Франция, полностью прекратили охоту. Однако другие, Япония, Исландия и Норвегия, продолжили промысел под видом якобы научной деятельности или открыто вышли из-под юрисдикции Международной китобойной комиссии. Тем не менее, сегодня большинство китов охраняются, а численность некоторых видов, например, горбатого кита, начала восстанавливаться. Китобойство осталось только в отдельных странах и у коренных народов, где оно сохраняет культурное значение и ограничено квотами. И несмотря ни на что, киты остаются уязвимыми. Им угрожает столкновение с кораблями, шумовое загрязнение и загрязнение морской среды. В отличие от потребителя человека, киты приносят огромную пользу для других организмов. Киты поедают огромное количество криля, планктона и мелкой рыбы, но при этом не нарушают баланс. Их питание и миграции стимулируют распределение кормовых ресурсов по океану. Кроме того, после смерти кит становится огромным источником питания для глубинных экосистем. Это явление называют падение кита. Когда тело кита опускается на морское дно, оно становится настоящим подводным городом. Сначала его едят акулы, рыбы и крабы, затем подключаются черви, бактерии и моллюски. Целые колонии живых организмов существуют вокруг туши до 10 лет. Без этих падений многие глубинные виды просто не смогли бы существовать. И мало кто знает, что киты напрямую способствуют росту фитопланктона, мельчайших водорослей, которые производят более половины кислорода на планете. Когда киты ныряют на глубину за пищей, а затем всплывают, они испражняются у поверхности. И эти фекалии богаты железом и азотом. Это удобрение для планктона. Такой процесс называется китовое удобрение. Там, где много китов, больше планктона, а значит больше кислорода. Больше рыбы. Планктон ее основа питания. Больше углекислого газа уходит из атмосферы в океан. Благодаря своему влиянию на планктон, киты участвуют в регуляции климата. Фитопланктон не только производит кислород, но и поглощает углекислый газ, главный парниковый газ, вызывающий глобальное потепление. Чем больше китов, тем больше планктона, тем стабильнее климат. Некоторые ученые даже называют китов живыми климатическими машинами, тихими помощниками в борьбе с изменением климата. Кит – это гигант среди животных, это архитектор океанской жизни, хранитель баланса, живое связующее звено между поверхностью моря, его глубинами и атмосферой. Защитить кита значит защитить сам океан, а без здорового океана не будет здоровой земли. Сохранив кита, мы сохраняем не только редкий вид, но и равновесие целого мира. В его огромной тени прячутся хрупкие связи между видами, стихиями и временем. Пока по морям скользят эти великаны, у планеты остается шанс оставаться живой, полной движения и дыхания.
Киты – самые большие существа, когда-либо жившие на Земле. Они поражают не только своими размерами, но и невероятной грацией, голосом, что звучит сквозь километры воды, и безмолвной силой, в которой ни капли жестокости. Они – живые легенды, медленно скользящие сквозь века и океаны. И хотелось бы, чтобы наши потомки, дети и внуки могли увидеть всплеск хвоста на горизонте и услышать, как по океану идет дыхание кита, дыхание самого океана. И в будущем у людей был бы шанс восхищаться этой величественной красотой не в книгах и архивах, а в живом бескрайнем океане. Смотрим, слушаем, записываем, подписываемся. Не забываем ставить лайки и делиться этим видео с друзьями. Это очень помогает продвижению. С вами канал Планета Земля.